Всем привет, готовим бифу кара или говядину карри с рисом это обычное для японцев и ежедневное, и поэтому популярное блюдо, привнесенное в островную кухню европейцы. Европейцы не только таскают все, что попадет себе под руку, а и разносят это все по миру. В 20 веке это блюдо стало настолько распространено, что у некоторых армейских подразделений одним из элементов гордости является их собственный рецепт. Как и все привнесенное в Японию, становится на вкус японский. Это не азиатская классическая карри. Оно практически не острая. Это и не европейская карри. Тут нет соли. И самое главное в нем нет кокосового молока. Вообще никакого молока. Соль, конечно, есть. Она попадает в кари через бульон даши и соевый соус. Поэтому вкус получается мягкий, да еще и слегка сладковатый, благодаря мирину. В общем, настоящая японская кари: основной источник соли в этом каре либо соус цую, либо бульон даши. Кари чаще всего подают с рисом или лапшой удон. Рецепт простой, но долгий за счет тушения говядины. Хотя работы вам порезать, помешать, перемешать и можно есть. Продукты для приготовления можно купить или приготовить из того, что есть в любом магазине. Говядина, это любая мякоть, лучше без прожилок, почистите если что. Морковь, лук и картофель. Последний появился на фоне роста населения в японской кухне и недостатка риса в начале века. На всех не хватало, потом все наладилось, а картофель остался. Также потребуется соус карри японский. Его составляющие сливочное масло, порошок карий, гарам масала и мука. Проблемы только с гарам масалой, где взять в обычном магазине ту масалу. Поэтому заменяем на пакетик с индийским карри. В нем и порошок карри, и специи, относящиеся к гарам. Остальное все наше. Наше все, масло и мука. Еще полтора литра воды. Из них грамм сто, чтобы развести пасту карри. И масло растительное для жарки. Лучше кунжутное или оливковое. Первое придаст восточный привкус, второе хотя бы никакого не придаст. А также готовый соус цую. Как раз мы приготовили, рецепт есть на нашем канале, там все просто. Кстати, соевый соус, как досаливатель в Японии, не редкость, но и не большинство в использовании. Все-таки даши а особенно цую, более аутентичнее и вкуснее. Для начала подготовка продукта. Нарежем говядину кусочками. Какими? Да какими вам хочется. Вот так вот у них в каре, везде по-своему. Мелко нарезаем лук. Нетрадиционно для восточноазиатских кухонь. Но тут карий, а не жареный рис. Очищенный картофель и морковь нарезаем кусочками. Небольшими, но и не мелкими. Как заметили домашние, морковь в этом блюде поедается, а не отбрасывается во время еды. Она вкусная и гармонирующая тут. На этом все, будем готовить. Разогреваем вок и добавляем масло. Полторы ложки. В воке масло распределяем по поверхности, чтобы не прилипали продукты. У меня вок, а у вас может быть что-то с толстым дном и высокими бортиками для тушения. Казан, сотейник, утятница. Все будем готовить в нем, в одном. На востоке как раньше было, много людей, мало сковородок. Выкручивались как могли. Время идет, а традиции остаются. После хорошего нагрева добавляем лук. Перемешаем и будем жарить. Чего мы хотим? Сегодня хотим, чтобы лук стал мягким и приобрел слегка желтоватость. До да хруста жарить не надо. Затем соберем или заберем его оттуда. Как мы говорили, на востоке в основном все происходит в одной сковороде или воке. Добавим оставшееся масло. То куда-то делось. И добавляем мясо. Огонь на максимум, если вок на огне, лучше даже защитную комфортку снять. Мясо должно получить сходу защитную корочку, тогда при варке больше сока останется в нем. Как только получила, не даем ему тушиться, добавляем лук. Пусть обмен соками происходит между ними. Перемешиваем. И почти сразу добавляем воду. Оставив 100 мл для создания пасты карри. Даем на большом огне закипеть. Накрываем крышкой. Прикручиваем огонь до минимума. Все это будет тушиться у нас 2 часа. А пока тушится, приготовим пасту карри. Тут очень интеллектуальный процесс. Смешиваем воду, муку, порошок карри венчиком до однородности. И все, у нас готова паста карри. Прошло 2 часа. Или больше-меньше. Как там у вас? Добавляем моркови и картофелю. Вообще времени может пройти перед добавкой и больше и меньше. Пробуйте мясо на мягкость. Как вам подойдет. С овощами будем тушить полчаса пока не станут мягкими. Закипело и под крышку. По истечению получаса добавляем нашу экспресс карри пасту. То есть добавляем масло сливочное и непосредственно пасту, а также соус цую. Масло придаст сливочный вкус карри, ну а карри это карри. Тщательно перемешиваем все время кипения. А это всего лишь 3-4 минуты. И все, наш карри готов. Вообще японский карри можно приготовить и из птицы и другого мяса, но с говядиной будет замечательно. При вкус даши в союзе с мирин солоноватый и немного сладковатый. Рыбный привкус в объединении с мясным соусом. Непривычно, но очень колоритно и взаимодополняющее сочетание. Гарнир – традиционный рис, сваренный без соли и настоянный, не поднимая крышку. Кстати, вы знали японскую пословицу? Даже чуткая мать не поднимет по просьбе ребенка крышку при варке риса. Спасибо, что смотрите наше видео. Подписывайтесь на канал Корчма. Будьте здоровы!